Добрый день, вот. Стучало в задней балке на приоре. Лето менял втулки, задние сайлентблоки, так называемые. Стучало, поменял амортизаторы, пружинки, колодки. Там поправил, где пружинки поменял. На станцию заезжали, сайлентблоки, как говорится, они там дергали, люфта не создается, когда монтажка. Снял в итоге тут-то. Вот они с мороза, сейчас 28 градусов на улице. Вот. Видите, они дубовые аж стали. Это тоже всю ночь лежало на улице. Видно, что мягче гораздо. Вот. Может, она, конечно, не работала то, что. Но оно видно, что так даже. Так, конечно, не передача она рабочая. И по выработке сейчас штангелем замерю, фотографии сделаю.